Пароход миновал Осиновский порог, и сразу Енисей сделался шире, раздольней, а высота берегов пошла на убыль. Чем шире становился Енисей, тем положе делались берега. Утихало течение, река усмирялась, катила в воды без шума и суеты. Я один стоял на носу парохода и, успокоенный, смотрел на родную реку, вдыхал прохладу белой тихой ночи. Нос парохода время от времени так глубоко срывался в воду, что брызги долетали до меня. Я слизывал с губ капли и ругал себя за то, что так долго не был на своей родине. Суетился, работал, хворал и ездил по чужим краям. Зачем? Пароход шел по Енисею, разрезая, как студень, реку, светлую ночь и тишину ее. Все на пароходе спали. Не спал лишь сам пароход. Рулевой не спал, и я не спал. Вахтенный матрос хотел прогнать меня с палубы, но посмотрел на меня, постоял рядом и ушел. Я ждал солнца. Оно с час назад укатилось в лес и зависло в вершинах его. Туман поднялся над рекою, выступил пологом и распадком, окурил берега. Он был недолговечен и пуглив, этот летний туман, и пароходу идти не мешал. Вот-вот после короткой дремы оттолкнется солнце от острых вершин леса, зайдет над синими хребтами и спугнет туманы. Они потянутся под срез тенистых берегов, заползут в гущу леса, и там падут росою на травы и листья, на пески и прибрежный камешник. И кончится так и не начавшаяся ночь. Утром-то, на самом взлете его, я увидел впереди остров. На острове перевалка мигала еще красным огнем. В середине острова навалом грудились скалы, меж скал темнели кедрачи, местами выгоревшие, а понизу острова кипел вершинами лес. Берега яркие, в сочной зелени, так бывает здесь в конце весны, в начале лета, когда бушует всюду разнотравье. Полыхают непостижимо яркие цветы Сибири. В середине лета к сенокосу цветы осыпаются, и листья на деревьях блекнут. Но на подоле острова живая лента зелени. Это только что распустившийся гусятник и низеньких овощ. За ними синяя полоса, окропленная розовыми и огненными брызгами. Цветут колокольчики, жарки, кукушкины слезки, дикий мак. Везде по Сибири они давно отцвели и семя уронили. А тут весна на острове, весна. Я побежал на корму парохода, я торопился. Остров все удалялся, удалялся, а мне хотелось насмотреться на нечаянно встреченную весну. Остров заребил птичьим косяком, задрожал в солнечном блике, свалился на ребро и затонул вдали. Я долго стоял на палубе и отыскивал глазами такой же остров. Встречалось много островов, одиноких и цепью, но весеннего больше не попадалось. Тот остров оставался долго под водою, и когда обсохли его берега, всюду уже было лето, и все отцвело. А он не мог без весны и забушевал. Зацвел яркой радугой среди реки, и ничего не могло сдержать торжества природы. Она радовалась, буйствовала, не соблюдая никаких сроков. Вспоминая о весеннем острове, я думаю и о нас, людях. Ведь каждому человеку, поздно или рано, приходит своя весна. В каком облике, в каком цвете, неважно. Главное, что она приходит.